зампреда, если он не хочет общаться с камерой. Короче, все как всегда. Общаться не хотят. Полная вокруг милиции, вокруг здания. В самом здании внутри одна милиция. То есть все как всегда. Все как всегда. Тетушня в форме службы охраны, непонятно, без шевронов. Что это происходит? А что у вас за шеврон тут такой? Громадська варта оболоні? Здравия желаю. Громадська варта оболоні тут Добрый день. оказывается. Добрый день.